Я 224 на пульте управления. Что-то он к нам тут приехал. Надо у ребят спросить, что случилось. Классный драндулет. Так, Ремзон МКАД, 31 километр. Сегодня 12 число, пятница, 12 мая 2017 год. Вот эта машина у нас уже была. Мы им делали буровую установку, кажется. Так, Инман приехал. Тоже старый клиент. Идем посмотрим, что там у нас творится в Ремзоне. Виталя у нас тут дербанит Палфингер. Разобрал. Вот так вот выглядит зубчатая рейка. Что-то здесь со штоковым уплотнением. Не то. Так. Ребята тут ноги у триггера доделывают. У Палфингера Альбиноса ТК 11001. Это Олег. Это Миша. Так. А у нас на Хиабе что там, который с пультом управления? А там цилиндры были, ну заказывал. Сейчас он что-то с трубкой приехал. По мелочевке, да, ремонт? А цилиндры вроде как ждем. Короче, все нормально у нас. Приезжайте к нам в гости. Будем ремонтировать всех. Дорого. На связи, давайте.